Хай, с вами сегодня мы поиграем в один блок. Я все-таки решил Brawl Stars не записывать, а сделать один блок. Ребят, вы сейчас вообще не поверите, но это правда. Я все-таки смог сделать генератор камня. Думаете, как? А я потом узнал, что можно вот так вот сделать, и будет камень тебе. Все, вот так вот. Все. Пожалуйста, вот тебе камень. Ломай сколько угодно. Сейчас не поверите, что типа оттуда ты лаву взял. Она мне выпала с сундука. Ну не из этого сундука. Вот тем я могу вам доказать, тем, что не выпадет сундук, любящий в этом каменном мире никогда. Вот этим я могу доказать. Теперь понятно, ребята? Вот он не выпадет. Я вам 100% говорю. Я даже без вас не буду вообще ничего делать. Чтобы вы знали, что я не шучу. Все. Главное, чтобы в лаву не попасть. Я вам правду говорю, ребята. Кто не верит, можете уходить с этого канала и вообще. Вот так вот. Вы мне все верите. Железка. Один блок. Тут такие вот мне торговца. Да бы я этими штуками поторговал. Но я не могу. Есть вообще земля. Вот он только 5 земельки. Наверное, это еще была земля. О, да. 45. Походу, я все потратил. Да. Пошли туда делать расширение. Давайте. Тут камнями сделаем. Ну, чтобы было покруче. Так вот. Так вот. Фух, это было жестко. Я чуть не упал. Если бы я упал, я потерял бы все вещи. У меня есть бесконечный точек камня, поэтому все нормально. Во как. Опа. Ой, ребята, как-то нормально. Так. Не вообще там кошка мяукает. У нее животик болит, и она все время так мяукает. Мне очень жаль, но у нее животик болит. Поэтому так мяукает очень жестко. Я когда это слышу, у меня аж плач сядет все время. Плакать хочу. Я хочу. Но животик у нее недолго будет болеть, потому что ну, это же кошки. У них недолго ничего может болеть. Если долго что болит, то надо к врачу обращаться. А пока к врачу можно не обращаться, потому что, мне кажется, она еще будет жить. Так. И она не умрет. Я там всего лишь где-то 9 месяцев. Хотя нет, и 3 месяца дало. Или 2, я не помню. Вообще круто. Ребята. Быть ютубером. Советую всем быть ютубером. Я платформу прикольно его. Как прикольно я все сделал. Так. И так. Мне нужно сейчас камни покопать чуть-чуть. Сейчас, потому что я неправильно сделал, что может лаву надо так вот вкопать еще вот тут вот. Но потом я понял, что, наверное, нет. Больше сейчас вообще в лаву уходит. Я в камне.
Давайте на это посмотрим. Сейчас. Ой. Все, вот так прыгну. И сейчас я переключусь. Ну вот, как-то так. Сейчас я как-то... О, все. О, прикольно. Вот это поворот. Меня уже лепило. Я попробую тут танцевать. Фу. Прикольно. Вот я переключу все. Ну вот и все. Давайте. Попадаем дальше. Мне нужен камень, для чего чуть свой остров. Фух, это было жестко. Ну ладно. Мне надо чуть-чуть вот это. У меня есть еще железная кирка, поэтому это нормально. Что такое? А, правильно. Кстати, я скоро запущу новую рубрику. Я хочу... Все знают, наверное, что у Майнкрафта есть свои границы. Я хочу туда зайти где-то 2 года, чтобы побить рекорд одного... Ну, почему? Потому что он зашел за 3 года. Я хочу за 2. Он был не в креативе, я вот тоже буду не в креативе, я буду жестко бежать в одно место. Я скажу себе кроватку, то есть возьму с креатива и побегу. Корова тут. Смотри, как тебе нравится. Где хочешь, там и живи. Видите, как я расширил свой остров? Сразу видно, что остров уже намечается. Надо было... Да не парься, все нормально, нормуль будет. Ой, извините, громкий звук. Может вообще перенести вот этот вот генератор камня? Как вам такая идейка? Только корова. Может перенести? Там туда, в другое место. Как вам такая идейка? Не, мне кажется, как-то тут неудобно, наверное, будет. Поэтому я лучше убираю. Так вот, так вот, так вот, так вот, так вот. Беру. Хотя лучше бы тут и стояла, да. Угу. Лучше бы тут и стояла. Угу. Я не знаю, где я буду строить. Ту. Ну ладно. Вот так. Где я буду это строить? Кто-нибудь? Вот сюда вот можно перенести, кстати, да. Тут. Угу. Тут, в принципе, нормально будет как-то. Не, мне кажется. Мне тут так кажется, в принципе. Нормально тут будет. Поэтому я беру этот камень весь, который я накопал. Беру и делаю. Кто... Не надо где-то генератор камня, смотрите. Наверное, уже все знают, но я просто говорю. Чтобы, если что, смотрели. Потому что что-то пропасть не упасть. Вот так вот. Вот. Тут можно, если вы хотите блоки поставить, но в моем случае я буду ставить, да? Блоки так. Что-то. Опа. Вот сюда вот поставим вот так вот. Земельку, ну пусть земля тут будет. Так, сюда вот. Воду поставить, если я не ошибаюсь. Сюда камень. У меня же лава, то есть и лава. Теперь ты копаешь камень. И все. Камень, пожалуйста. На 2 стороны сразу же. Тихо. Это сейчас было жестко. Фух. Тут, оказывается, не так все просто. Видите, меня туда толкает. Интересно, почему? Нет! Хорошо, что не все вещи сгорели. А, тут вообще ничего не сгорело, походу, да? И сгорело. Не, походу, сгорело, да. Этот топор. Да, походу, сгорело. Да, сгорело. Ну ладно. Новое возьмем.
Да, в принципе, много всего. Поэтому я и все присобоюсь. Поэтому все есть с собой есть. Так, давай сюда. Тут у меня есть новая кирочка. Или что-то не так сделал, подождите. Нормально, наверное, все. А не, на воду уходит. Надо, наверное, так вот стоять. Да, все будет ко мне. Все-таки как-то неправильно. Оно улетит куда-то в другую сторону. Может, надо вот так вот, в другую сторону. Аккуратненько. Нет, так только хуже, походу, да. Так только хуже. Во! Во! Все нормально, в серединку стало, и все. Так. Надо копать камень. Да, конечно. Поигрались. Еще ведра пропали, но все равно. Угу. Это паук. Давай 1 на 1, если не слабо. Давай за нить. Ты плохой. Ты плохой. Ты полный плохой человек вообще. Бегаем сюда, так. Сейчас начнем что-то бить, мы его. Здесь с него что-то выпадет. Да, с него выпала нить. Слава богу. Так, всего лишь одна. Почему одна? Ладно. Как нить делать? Смотрю, тут уже разошлись, поэтому нить как делать? Говорите давайте, я все знаю, вы знаете. Так, внутри пока шерсти. А то есть какой шерсти? Ногой. Подожди, надо копать, я буду копать. Вы видели, что только 2 крипера заспавнились за всю эту штуку? Офигеть. Опять паук. Опять. Вот так вот. Паучий глаз? Почему? Ладно. Что с паучьим глазом вообще можно сделать? Какое-то зелье можно. Да, жили. Надо, кстати, растить свою территорию. У меня это уголь есть, значит, сейчас я сделаю себе небольшие факела. Я думаю, хватит факелов, ребята. Как вам столько факела, так я поставлю еще вот тут вот на концах, вот и вот тут на концах. Все так нормально. Тут лава спущает, в принципе. Ну, тут спиртону тоже поставлю. На всякий случай, да. Ломаем. Уйди, пожалуйста. Иди, корова, иди, пожалуйста. Что? Ладно. А ну-ка, гравий. Ко мне маленький. Я чуть не упал. Ладно. Вот так вот. Так вот. А можно мне просто зомбика? Ну, я зомбика хочу. Да. Надо, кстати, побольше своего дома сделать. Ну, вот этот вот. Надо расширить. Мы сейчас будем расширять его. Просто пока есть время, можно и расширить. Так. Тут надо ломать вот эту вот землечку. Земля. Малая земля. Можно, в принципе, вот так вот сделать. Вот так вот сделать. Типа там будет комната. Да, комната. Берем дерево сюда. Делаем это все в доски. Доски. И дверька. 2-3 дверки. Ну, я думаю, нормально. Ставим сюда дверьку. Там будет комната одна. Ну, это, в принципе, понятно, наверное. Так, кто-то на что? Кто-то видел? Вот, а тут кто-то пищит. Ладно. Пошли. Да, в другое место. Так, что у нас там? У нас есть камень. Давайте 7 камней. Ну, хватит. Так, вот, закрываем дверьку и делаем комнату. Вот так. Второго этажа у нас не будет. Тут комната будет, наверное, маленькая.
Ну, вот такая вот. Маленькая, да, маленькая. Но по ширине она будет большая, но маленькая. Вот так вот, в принципе, да. Все. Я не знаю, что тут у нас будет. Наверное, тут я буду спать вообще. Там надо будет типа склада. Ну, когда ты ходишь в дом. Ну, типа комната какой-то, все. Ну, все, ответил, все. Давайте. Оп. Оп. В 3 блока надо. Вот это вот. Или в 4, даже в 4 вода. Все. В 4 блока, все. Оп. Если не хватит земли, будем что-то другое делать. Да, не хватает земли, значит, мы будем камнем делать еще. Камня тоже не хватит, поэтому надо что-то в инвентаре найти. Инвентарь. Вот доски есть. А доски точно. В принципе, дом тоже бывает, так что можно и доски делать. Ой. Оп. А зачем эти угли? А зачем эти, кстати, углы делать? Можно без углов, но все-таки на. Вот так вот делать, да, все. Все? Все нормально. Так. Вот так вот. Опа. Оп. Все. И вот тут мы тоже сделаем вот так вот, чтобы мы уже могли там наблюдать еще. Вот так вот делаем, все. Нормально. Еще надо, кстати, крышу сделать. Надо посмотреть, что у нас там. Угу. О, у нас есть камень много. Во, опять же. Камень. Нормально. И вот тут можно еще сделать, кстати, окошко. Нормально. Тут наш... можно вот тут окошко тоже сделать. Там, правда, на какой-то вид непонятный. Нет, лучше вот так сделать, да. У нас есть уже одно окошко расщелинное. Знаете, почему я так вот так вот делал прикольно? Так мне нравится прикольно. Тили. Блин, надо было тут расширено, тут надо мобов толкать. Да, неудачно я сделал домик. Ну, ладно. Давайте чуть-чуть расширим свою территорию. Тут мы будем тоже расширять, поэтому мы вот так вот сделаем. Вот так. Так вот. Стоп. Подожди. Вот так вот. Так вот. Угу. Ну, конечно, там. Хоть бы тут какой-нибудь рыцарь заспавнился. Ну, я имею торговца. Потому что не скучно без Петрова. Петров давно не возвращался к нам на родину нашу. Прямо. Вот так вот. Оп. Ладно, буду так копать. Так. Вот так вот. Все. Нормально. Камень чуть покопаем. Не, я думаю, 6 камня хватит. Для чего я сейчас покажу? Эта комната будет непростая. Угу. Вот. О как! Оп. Все. Оп. Что здесь будет? А тут будет камин. Каминчик. Надо узнать, как его крафтить сначала. Ага. Сейчас, ну-ка. Костер, да? Костер вроде возьму, да? Подожди, что у нас костер есть? Нет, тут нету. Почему? Это просто посмотрим тут. Давайте все это уберем. Оп. Будем смотреть, где костер у нас может быть. Стоп. Это тут. А, да. Костер. Вот костер. Уголь, доски и палки. Ну, в принципе, мне офигеть. Давайте. То есть, это дерево мне нужно. А я все это дерево потратил вроде, да? А, нет, вот у меня 8 таких деревьев есть.
И на палки потрачу немножко. Мне надо всего лишь... Сколько? Надо вот это вот сделать одну... Сначала в доске. Доска. Потом это делаем в палки. И делаем каминчик. Где мой каминчик? Камин. Где мой каминчик? Камин. Где мой каминчик? Камин. Где мой каминчик? Камин. Вот камин. Делаем один камин. Я делал где-то фонарики, смогу крафтить, но я не буду тут фонарик крафтить, но я видел где-то. Я так испугался, ребят, вы не представляете. Я подумал, какой-то житель, реально. Что он так похож на жителя? Офигеть. Вот так вот костюрчик прикольный такой. О, может быть, тут, наверное, лишнее вот так вот. Нет, не лишнее. Я придумал, что это можно делать. Надо как-то, ребят, наверх забрать. Ой. Все. Надо наверх забрать. Так, наверх. Что у нас есть наверх? Вот так. Вот это вот можно. И вот это. Все, почти. Я сейчас объясню, что я хочу сделать. Наверное, кто знает, тот и может догадаться. В принципе, так. Блин, где у нас этот камин? Где-то же вот тут, да? Запни, вот тут вот. Во, все. Типа трубы. Во. И тут тоже можно, кстати, костер поставить, точно. Блин, как... Ладно, всплют, потом это все. Так, подожди. Костерчик. Типа дым как-то сделаю. Так, что у нас не хватает опять? Палок. Ну, сделаем палки, пожалуйста. Палки. Теперь мне сказать доски одной. Так. А вот эти вот доски вместо вот этих вот досок пойдут. Вот так вот. Так, сейчас, подождите, ребята. Блин, нет. Да, вот так вот. Пойдут? Да, пойдут. Все. Делаем костер. Угу. Ну, так будет дымить им. Все. Вот так вот. Опа. Мы делаем, значит, вот так вот. А тут можно и блок поставить, да. В принципе, ничего такого не будет, если блок тут поставить. Оп. Тут можно, в принципе, сломать блок. Мы поставим вместо блока дерева. Все. Давайте как-нибудь так. Оп. О, как, все. Здесь от дождя на него идет. Давайте. Опа. Мы рушим, значит, вот это вот. Оп. Мы идем туда, вот рушим вот это вот, ребята. Все, ребята. Вот как мы расширили свой остров. Всем хай, с вами был Айс.